Итак, други мои, теперь надья. Надья, как многие думают, это не костер. Надья — это мощная батарея, которая очень долго тлеет. Ну, она горит, конечно, но она практически тлеет. То есть таким маленьким-маленьким слабым огоньком, не как обычные костры. То есть надью ставят не для того, чтобы помучиться и силы потратить просто так. Надью ставят для того, чтобы она работала очень долго. То есть чтобы не заботиться. Поставил ее один раз, правильно поставил. И спокойненько спишь. Она и греет, и дает тепло, и на ней можно чаечек теплый, воду поддерживать сверху над ней. То есть она работает в основном как обогрев для одного человека. То есть надью никогда не ставят на двоих. Греется только один. Итак, для того, чтобы поставить правильную надью, нужно иметь хороший сушняк. Именно сухой сушняк. Валежник можно брать только в том случае, если дерево только-только-только вот упало. Вот только-только, прям видно, оно свалилось там, не знаю, ну неделю, ну две. Тогда оно еще внутри сухое. Лежачее дерево немножко промокает в любом случае. Поэтому валежник только абсолютно сухой, свежей валки. На надью нужно брать обычно это стоячую древесину. Стоячая древесина всегда будет сухая, если она не гнилая. Для надьи нужны вот такие вот длинные шесты с вилками на концах. Для чего? Для того, чтобы когда надья будет опускаться, вот, верхнее бревно, подвесы крюки не соскочили с нее. Длина шестов, вот этих вот, примерно 4,5-5 метров, тут не суть. Главное, чтобы шесты были очень мягкие и динамичные. При установке шестов, покажи вот там. Вот там они зажаты просто под валенное дерево внизу. Вот здесь они просто воткнуты, вот дерево завалено, просто под него воткнул их и все, и оно уже держит их. А там, соответственно, ветки, снег, тоже упорчик есть. Значит, как проверяем жесткость веток? Примерно вот каждая веточка, каждый шестик должен опускаться на высоту вот этого бревна, который будет подвешено у нас, с давлением примерно килограмма, ну, 3. То есть вот где-то 25-30 сантиметров с давлением 3, ну 3,5 килограмма. То есть очень мягкое давление. То есть они очень мягонькие. И это тоже проверяем. Вот она очень мягонькая. Она не должна быть жесткая. Она должна быть очень мягкая и динамичная. Для чего это надо? Когда верхнее бревно будет сгорать и опускаться, у нас в итоге останется только вот такая маленькая крышечка. Так вот, вес этой крышечки, оставшегося куска от верхнего бревна вместе с крюками, вот если это бревно весит примерно где-то килограммов, ну 40 примерно оно весит где-то килограммов, выгорев полностью через там 12, 13, 15 часов, оставшийся вес должен быть килограммов 10-12. 10-12 килограмм, получается по 5-6 килограмм на каждый шест, а у нас они рассчитаны на 3-3,5 килограмма. То есть все равно верхняя остаточная часть будет плавно отжиматься вниз. Это вот спрашивали ребята, как оно опускается. Да оно само опускается. То есть веса оставшегося бревна вполне хватает, чтобы отжать даже в последние часы вот эти вот шесты вниз. Поняли, да? Теперь нам необходимо иметь две вот такие вилочки. Два подвеса, заточенные остренько, с крюками. Вот. Значит, что дальше? Как правильно сказали там ребята, мне в комментах писали, надья должна быть окорена. С одной стороны это правильно, с другой стороны окорять нужно только, можно надью только при запуске. То есть вот срубить верхний слой коры, сделать чистую древесину с двух сторон. То есть вот с этой стороны мы ее начнем разжигать, и, соответственно, здесь с этой же стороны она тоже будет разжигаться. Поэтому тут нужно ее окорить, а эта кора уже с боков, она, собственно, сама свалится. Итак, поворачиваем верхнее бревно вниз окоркой. Вот еще что важно. Длина двух бревен должна быть абсолютно одинаковая. То есть они абсолютно одинаковые. Не должно быть так, что одно бревно выгорает где-то вот под концы, верхнее бревно длиннее, в итоге остаются невыгораемые концы. Надья должна гореть от самой крайней точки до самой крайней точки. Соответственно, бревна должны быть абсолютно одинаковой длины. Плюс-минус сантиметр 2-3. То есть вот, они должны быть одинаковые. Итак, подвешиваем верхнее бревно. Сильным ударом, точно, на месте
нашего подвеса делаем надкол. И в этот надкол забиваем наш крюк-подвес. Все. С этой же стороны делаем то же самое. На месте. Очень сильный удар должен быть, чтобы расколоть так прилично. И подвешиваем, соответственно, забиваем второй крюк. Все, этого вполне хватает, чтобы нам подвесить бревно. Берем его и подвешиваем. Вот. Видите, да? Не касается, чуть-чуть касается. Ровненько ставим. У нас есть нарубленные дров, уже наколотые дровишки. Вот сюда вот маловато. Поэтому просто вот так вот запихиваем полежку. Можно что угодно. Любые чурбаки. Все что угодно. Веток можно накидать, тут не суть. Проверяем одинаковость нагрузки. Вот, видите, только я их убираю, надья падает. Она стоит, конечно, но она падает. А так они прекрасно чуть-чуть держатся. Шесты ее немножко отжимают. Все в порядке. В принципе, установка надьи завершена. Вот и все. Бревнышки мы выравниваем, чтобы они были по одному краю. Здесь, ну и здесь нормально все. Можно немножко тоже сместить. Еще вот так вот чуть. Вот. Все, надья стоит. Теперь нам для того, чтобы ее разжечь надью можно двумя способами. Первый я уже там в своем первом видео, которое потом удалю, оно непонятное. Вот сюда вот вбиваются тоже клиновые вот такие маленькие палочки, чопики. На них кладется жердинка, например, вот такая вот. Она является полочкой, на которую кладутся угли из рабочего костра, когда пожрать приготовили, все сделали, там поели. Надья запускается на ночь на сон, угли из костра берутся и на полочку эту выкладываются, соответственно, надья от углей, таких хороших углей, разгорается. Второй вариант запуска надьи — это просто прямой запуск от обычного огня, напихав туда растопки. А чтобы напихать растопки под надью, нужно взять вот такие палочки и временно их просто вот так поставить, создав щель для надьи туда. Вот, создается щель. Сейчас вот, прошу прощения, соскочила. Когда палочек-то нету, она стоит нормально. Скользко больно. Морозец. Вот. Вот. Все, щель есть. Туда можно напихать растопки. Напихав растопки, запустив надью в рабочий режим, палочки убираются, и она спокойно начинает работать и гореть дальше. Так, пока я ее оставлю, сейчас я займусь шалашом. Потом, когда уже к вечеру будем ложиться спать, я ее запущу. Заготавливаем бересту для того, чтобы запустить костры. Но и бересту будем снимать, не травмируя дерево. Многие снимают
бересту, прорезая кору березы прямо до лубка. Это неправильно. Березу можно оголить немножко иным способом, снимая только половинный слой бересты. Вот так. То есть мы снимаем бересту частично, а внутри еще остается слой бересты в половину. Тем самым мы не наносим березе вред. Мы не оголяем ствол полностью. Мы делаем, что сохраняем дерево, оставляем его в покое. Это надо только немножко потренироваться, чтобы разделять бересту на два слоя. И все будет нормально. Вот она прекрасно снимается. Половинный слой. Дерево остается абсолютно целым при этом. Мы не травмируем его абсолютно. Вот. В итоге не будет такой черной полосы, какие вы привыкли видеть на сдернутых, оголенных березах. Вот в итоге бересты мы заготовили очень много, целую кучу, а березе нисколько не повредили, потому что сняли бересту в половину ее слоя, оставив березе половину слоя бересты. Ну вот я, значит, запустил надью. И, ребята, подчеркиваю, я специально, искусственно сделал две ошибки. Чтобы вам наглядно показать, почему надья должна ставиться именно так. Вот. Если надья горит не от рабочих концов, вот здесь и здесь, то есть не по всей длине, видите, я говорю, специально не разжег до конца, то что получается? Вот этот зазор, который работает 2,5-3 сантиметра, как я говорил, он постепенно выгорает. И в итоге вот этими концами верхнее бревно касается нижнего, зазор начинает увеличиваться постоянно, и надья тухнет. Все. Поэтому надья должна быть разожжена исключительно от начала и до конца, на всю абсолютно ее длину. Видите, какая там батарея? Вот. Теперь, если надью разжечь не полностью сразу, может образоваться вот такой бугорок. На этом бугорке надья тоже будет, смотрите, как видите, качаться и стоять. То есть вот такого допускать нельзя, чтобы какое-то место не выгорало. Я сейчас его выжгу, конечно. Но чтобы вы поняли, надья должна разжигаться абсолютно по всей длине, не имея вот таких вот точек, которые создают ей качель. Иначе она потухнет. Если правильно разжечь надью, вот такая ярко-красная батарея, вот она, будет работать до 15 часов. Жара тут достаточно сильная, но вот сейчас она начинает тухнуть. Понимаете, да? Поэтому я сейчас буду ее немножко спасать. Итак, где-то 3,5 часа работы надьи. Все нормально, надья работает в своем режиме. Вот это огромная тлеющая полоса с двух бревен, сверху и снизу. Зазор сохраняется 2,5-3 сантиметра, он где-то больше, где-то меньше. Вот она в таком режиме работает, продолжает работать нормально и спокойно. Ждем дальше. Настена спит. Я караулю, смотрю, снимаю видео для вас. Итак, 3,5 часа где-то. Итак, надья работает уже 6,5 часов. Я сейчас посмотрел часы. Сгорело где-то треть бревна. То есть, если полностью получается, 18 часов. Но минус крышка, которая останется вот скалами этими воткнутыми с крюками, ну, где-то часов 14-15 она спокойно отработает. Вот ее рабочий зазор. Вот он, рабочий зазор стоит. Вот она прекрасно работает.
в своем рабочем зазоре. Где-то чуть посильнее, где-то чуть поярче, но вот это вот разгорание, оно постоянно перемещается из-за того, что зазор постоянно плавает. Чуть больше, чуть меньше, соответственно, огонек появляется, огонек исчезает. Где зазор четкий, точный, вот идет такое тление. Где зазор поменьше, там происходит небольшое возгорание. И, соответственно, эти вот бегающие, плавающие огни в разных точках, постоянное ровное выгорание то тут, то там, зазор держится, надья работает в своем штатном нормальном режиме. А я пошел спать. Моя очередь. Ой, да, чуть не забыл показать температурный режим около вот такой вот правильно поставленной надьи. Вот смотрите. Сейчас оптика настроится. 31 градус. 31 градус в районе спального места. То есть там, где человек спит, 31 градус. На улице сейчас где-то градусов 10 минуса, может быть 8. Я не мерил. Поэтому вот вам температурные показатели надьи. Ну все, я ложусь спать. Через где-то 3,5 часика я проснусь. Вот. Еще раз вам покажу, засниму, как она работает дальше. Ну вот, друзья мои, прошло 9 часов. Я сейчас проснулся, моя вахта. Сейчас Настя ложится спать. Смотрю надью. Пол бревна там и там, верхние и нижние. Надья работает великолепно, в своем режиме. Все как положено. Зазор держится. Вот. Нормально, ровно тлеет. В общем, все как положено настоящей надье. Говорю вам, что с первого раза у вас вот так поставить надью никогда не получится. Таежники этому тренируются с детства, с малолетства. То есть их отцы, деды учат. Поэтому, если хотите научиться вот так же ставить надью, которая работает до суток, если верхнее бревно около 40 сантиметров, то нужно идти в лес и пробовать, учиться, тренироваться, учиться и тренироваться. Никто в мире надью не поставит с первого раза. И я ее тоже с первого раза, естественно, не смог поставить. Здесь нужно четко понимать все тонкости установки этого великолепного костра батареи. Итак, 9 часов, пол бревна. Ждем дальше. Так, друзья мои, очередная смена караула. Моя вахта. Снова показываю вам надью. Вот. 12 часов работы. Зазор в норме. Все работает. Все горит. Без проблем. Вот. Начало до конца. Все нормально. Обратите внимание, как надья вокруг себя вытопила снег. Вот. Все в порядке. 12 часов работы. Сгорело где-то 3/5 бревна. Ну, больше половины уже. Вот осталось где-то часа на 3. Ну, может быть, максимум на 4 ей работы. То есть, как я и говорил, 15 часов, исходя из диаметра ствола. Все, еще одна вахта. Потом мы собираемся, встаем. Ну, надья уже, естественно, потухнет часа через 3. Все, она догорит полностью. Ну вот, последняя стадия надьи. Мы все встали, все проснулись. Надья догорела, она полностью осела. Нижнее бревно сгорело на 95%. Верхняя крышка осталась. Надья начинает гореть на всю катушку. Но при этом у нее все крепежи, которые мы ставили изначально, все остаются. Смотрите. Жерди нагнулись полностью. Крышка держится. Сейчас я надью полностью разберу и покажу вам, что из нее представляют уже теперь ее потроха, остатки.
Вот смотрите, как работает. Макс, спальник. Ой. Спальник. Вот работают жердины. Они все равно надью оттягивают вниз в любом случае. Остатки этой крышки. Тут килограммов 12 осталось, может 15 весит. Все. Но жерди работают. Я их снимаю. И надья, естественно, падает. Все. Вот остатки полностью отработанной выгоревшей надьи. Теперь надья работает в режиме обычного костра, от которого мы сейчас заварим чаек, попьем и пойдем дальше. Уже начинается рассвет. Ну, не рассвет, уже все, уже небо начинает вот светать немножко. Сейчас 5 часов утра. Надью я поставил в 2 часа дня, в 14 часов вчера. То есть надья отработала все свои положенные 15 часов. Вот что от нее осталось. Еще раз показываю. Нижнее бревно выгорело полностью. Верхнее, как я говорил, осталась крышечка. Ну, надеюсь, теперь после этого видео ни у кого не останется ни малейших вопросов, почему надья называется надьей. Не из 3, там, не из 5 бревен, не из 1, а именно надья, которая состоит из 2 бревен, которая подвешена вот на такие вот мягкие жердины, которая сама опускается, сама регулирует свой зазор, является очень мощной батареей, а не костром, как говорят практически все. Вот, надья есть надья. Это уникальный костер. Что ж, друзья, в этом видео мы с вами прощаемся. Полный цикл надьи мы вам показали. Вот, прекрасно выспались за это время. Ждите следующих видео. Удачи всем!